С 2024 года в Коми впервые начнут действовать госпрограммы по реализации государственной национальной политики. Это новый документ, который объединит все сферы межнационального взаимодействия в регионе. Ответственные за исполнение госпрограммы профильное ведомство, а также 9 органов исполнительной власти и Министерство внутренних дел. Сегодня основные задачи озвучил министр национальной политики Коми Роман Носков во время обсуждения госпрограммы. На ее реализацию в бюджете будущего года запланировано свыше 130 миллионов рублей, в том числе и федеральные средства. Причем поступление из Москвы ожидается почти вдвое больше, чем в прошлые годы. Татьяна Супряткина подробнее. Государственная национальная политика выходит на новый уровень. Со следующего года в Коми начнут действовать профильная госпрограмма. До сегодняшнего дня все вопросы межнационального и межэтнического характера решались в рамках республиканских подпрограмм. Работа велась большая. Республика Коми – один из немногих субъектов, который объединяет более 120 национальностей. Межэтнические отношения поддерживаются на различных уровнях – от исполнительной власти до общественных объединений. Впервые Государственный совет рассматривает работу в тематике национальной политики в Республике Коми именно в формате государственной программы. До этого была региональная программа, теперь у нас государственная, то есть статус программы повышается. Это о чем говорит? О том, что действительно депутаты весь свой созыв на самом высоком уровне держат вопросы государственной национальной политики на особом контроле. Госпрограмма разделена на несколько направлений. Основные акценты сделаны на предупреждение межнациональных конфликтов, сохранение традиционного образа жизни коренных малочисленных народов Севера, поддержку этнокультурного движения. Особенностью комплексной программы является, что мы впервые воедино свели весь комплекс действий по государственной национальной политике. Она подразделена на 4 подпрограммы, включает в себя 3 ведомственных проекта и 4 комплексных программных мероприятия. Программа включает в себя основные направления. Первая подпрограмма – это укрепление гражданской идентичности, гражданского единства в условиях республики. Вторая подпрограмма, учитывая вызовы настоящего времени, включает в себя направление по работе с иностранными гражданами в Республике Коми. Третья подпрограмма – это поддержка коренных малочисленных народов Севера, которые в нашей республике есть. В республике открыто 25 этноцентров, а национально-культурных автономий 52. Координирует всю работу Республиканский дом дружбы народов. Мы ежегодно утверждаем план мероприятий, который заключает в себе более 800 мероприятий, направленных на реализацию государственной национальной политики на территории Республики Коми. Но надо учитывать и то, что на территории республики у нас работают практически в каждом муниципальном образовании центры Коми национальной культуры. Именно с ними мы и проводим совместную деятельность. Ну и, конечно же, с национально-культурными автономиями, которые представлены у нас в Республике Коми. А еще Финно-Угорский культурный центр, дом национальной и этнической моды, творческие и ремесленные мастерские. Аналогов такой этносети больше нет ни в одном регионе России. Моя оценка – это то, что на достаточно хорошем уровне, на активном, потому что иначе территория Коми не славилась бы своей дружбой и согласием. Мы стараемся работать взаимосвязанно, проводим общие проекты. И, конечно, мы гордимся нашим домом дружбы, где практически каждая автономия имеет свой кабинет, где мы можем разместить свой большой архив каждой автономии, заниматься своей культурой, своим языком, своей национальной кухней и проводить совместные проекты. Этнокультурные организации уже давно зарекомендовали себя как дискуссионные площадки между властью и активистами. Движение Коми-Войтер, Изь-Ватас, Русь-Печорская, коренные женщины республики. Общественники на встречах поднимают самые насущные проблемы, и всегда есть обратная связь. Сохранить конструктивный разговор в этом русле и продолжится работа в рамках новой госпрограммы. Татьяна Супряткина, Роман Бровиков, телеканал Юрган.